что Алексей Толстой позаимствовал идею своего золотого ключика у Карла Коллоди, который, наверное, еще у кого-нибудь ее позаимствовал. В настоящее время Буратино фактически стал уже народным персонажем, типа Бабы-Яги, но без ступа, зато с таким же длинным носом. Поэтому можно смело утверждать, что Буратино – это наше все. И лимонад, и конфеты, и источник вдохновения для составителей анекдотов. Нам же было интересно посмотреть, как Буратино и другие персонажи смогут приспособиться к жестким условиям российской действительности. Ничего, а Сибирский институт философии и спорта.
своего сына я тоже не могу. У него в матери нет. Не напишу же я галочки в мать, дуб обыкновенный. Ладно, купим ему прописку. Ладно, сейчас это вообще не проблема. Так все, хватит за свой. Ты, кстати, знаешь, что ученые неоднократно проводили опыты над крысами. И доказали. Знаешь, что доказали? Доказали, что при снижении питательности рациона уровень жизни возрастает аж на 40%. Да. Так, тогда пригласи меня. Сейчас все. Буратино. Сынок, а вот и я как раз хотел поговорить с тобой о твоем будущем. Ты уже большой и не можешь вечно у меня на шее сидеть. Ладно, папик, не волнуйся. Мне тут Джузеппе намекнул, что у меня родители какой-то институтчик ставят. Но я и не против. Куда скажешь, туда и пойду. И в какой-то институт, Волгоград, не государство, университет, управление упырями. Управление кем? Ой, управление управляется. Ну, а говорить, с кем не говорить. Ты понимаешь, что ты должен там твоей жизни. Я хочу, чтобы ты учился хорошо. Ой, я буду пахать, как папа Карл. Ой, то есть как ты и папочка. Воля мне несгибаемая. Ладно, вот что будет. Ты опять в подвал лазил, сишонка в пыли. Нет, не знаю. Что ты мне врешь? Я же тебе говорил, когда ты врешь, твой нос становится длиннее. Чаще всех врут только продавцы на рынке. Ты видел, какие у них носы? То есть всю жизнь я должен говорить правду. Разве это возможно? Возможно. Наверное. Когда сознаюсь, я пытался открыть двойную дверь. И чем же? Своим длинным носом? Я же тебе говорил, чтобы ее открыть, нужен золотой ключ. А его у нас нет. Блин, пап, ты же сам говорил, что там за двойной дверью раньше был Госбанк, а там могут скрываться золотые слитки. Да это же всего лишь рабочая гипотеза. Возможно, там уже давным-давно, кроме крыс, ничего нет. Так что все, давай, иди, собирайся в институт. Я тоже.
любовь моя, как без тебя страдаю я. А дальше я пока не придумал. Начало захватывающее. Осталось только Знакомься, Буратино. Это Мальвина, а это Пьеро, поэт Дикси. Если слышишь песенку с дурацкими стишками, знай, это его работа. Да ладно, Артемов, эти заливай. На попсу ваша целый толст никогда. А у меня будет неудачный текст. Вот, например. Петя Иванов, Воробьев кормил, бросил батон, 10 штук убил. Гениально. Наверное, всю ночь сочинял. Слушай, Буратино, а можно считать текст СМС моей интеллектуальной собственностью? Наверное, можно. Отлично, когда я запомнил фразу «я тебя люблю», это их бог. Пусть те, кто использует эти штампы, платят мне деньги. Ага, размечтался. Как он сюда попал? Почему охрана не задержала? Иначе! А ты кто такой? Давай до свидания. 40%. Еще слово, я скину тебя с этой лестницы. Вот так встреча. Марик, вы тебе богаты. Садись по базаре. Принеси нам 2 кофе с коньяком, а лучше 2 коньяка с кофе. Сколько же лет мы с тобой не виделись? А лет 17 и меньше. Как здоровье супруги? Да вот, померла 15 лет тому назад. Мои тебе соболезнования. Да что уж теперь вспоминать. После ее смерти наше семейство превратилось, мягко говоря, по мокрому маслу, а грубо говоря, хуже такая. Да, слабые были нежные. Торговали всем, кроме воздуха. По-моему, мы не можем никогда торговать. Ну, до встречи. Да. Хороший у тебя офис. И жалуюсь. А ты сейчас чем занимаешься? Да, я не буду терапевт. И буду терапевт, я смотрю, ты не удел. Нет, ну почему? Ладно, эксклюзивно просто.
Здесь отличный праздник близких попугаев. Тебе не нужно? Шутишь? Шучу. А я вот сейчас на улицу пошел, планированием занимаюсь. Да нет, я ничего не знаю. И у него прикрытие такое. Да это бюджетникам ни хрена не платят, а я неплохо имею. Главное найти заказчика, желательно иностранного. Я за спасибо на фото точно. Ты на просто так даже пугать не станешь. А если сидеть и ждать, что кто-то оценит твои разработки, то так и останешься с голым задом, как папа Карл. Кстати, а папе Карл, деться нам надо всем, а такого пронырливого человека, как у тебя, у меня нет. А свои работы у тебя на что? Кто? Эти дармоеды. Да это же круто, ты не заметил? Это черноголовое. Очень даже ничего. Марину я планировал из черноты подборных куклу. Думал, что брюнетка какой умный будет, а оказалось волос крашеный, оказалось голубый. А от Моники 20% собачьих ген. Думал, что будет собачья вредность, а оказалось огрызается пока только как собака. А Пьеро вообще, биоробот слеповая машина. Рифмущий абсолютный бред. Ну-ка, Пьеро, иди сюда. Ну и стихоплёт. Давай что-нибудь последнее. Это я могу. Вот стихи. Есть у меня беда, бежать не знаю куда. Как только ночь настает, поссать меня черт зовет. А я соглашаюсь, пойдем, говорю, поспи. А на утро маленькая орать. Опять обоссал кровать. Иду я к врачу, а врач мне совет дает, что как только черт снова придет, ты скажи, я уже поссала. Что ты, черт, ко мне снова пристал. И снова мне снится сон, и снова приходит он. И рылом своим косым
же плавали. Позаимствовали из нашего бизнес-плана вычеркнуто. А жаль, что был отличным украшением в такой двери. Точно. Мужской стриптиз еще хорошо. Братиночка. Такая Ага, размечталась. И тебе. А, конечно, хороший парень. Жаль, что дурак. Театр, и это хорошо. Я буду со сцены стихи читать. Послушай. В лесу раздавался топор дровосека. Он отбивался от двух гомосеков. После иссякли, упал дровосек, на нем улыбаясь сидел гомосек. Долго, жизненно. Нет, ну куда делись, нормально. почетную грамоту, если сейчас вообще выдают. Время. А это правда, что вы Ленина живым видели? Ой, кого я только за свою долгую жизнь не видал. А Ильича еще вот такие формы. А может, тогда вы мне откроете секрет вечной молодости? Скорее уж вечной старости. Да и никакого особого секрета здесь нет.
Еще бы, мой стержень сделан из натурального дуба. Ручная работа, между прочим. Ты случайно не его родственник? Я его самый что ни на есть. Родной сын, прямой дед. Как же тесен мир. Мы одно время с ним работали в одной секретной шаре. Он по-прежнему занимается своим красными опытом. Да, и сидит в том же старом здании. Интересно, а бронированную дверь смотря? Нет, как Карл не старался, ничего я не выходил. Вообще ноль. Надо же, человек делает научные открытия по железным дверям. А я могу. Золотой ключик после Ельцинского развала у меня остался. Ого. Неужели он из чистого золота? Ой, Каприк, повторите, пожалуйста, очень хочется папу порадовать, я могу на все ваши лекции ходить. На, держи, Ломанов. Передай его папе Карлу. Ну, ключик не золотой, а ладонный. Золотой я бы тебе не подарила. Время дать. А что, вам уже угрожали? Ну, не то, чтобы угрожали. Иду я недавно по улице, и вдруг ко мне подбегает какой-то жулич. Кать Юрьевна Черепанов? Да, отвечаю я. Уже как 30 лет Черепанов. Я из КГБ говорю. И Маша под лицом не раскрыли книжку. Я смотрю, какого еще КГБ? Из ФСБ, что ли? Ну да, из ФСБ. Так специально сказал, чтобы вы поняли, о чем речь. Я отвечаю, вы думаете, я совсем из ума вышел? Позвольте взглянуть на ваши документы. Он протягивает мне книжку, и там была явно любительская цветная карточка. Еще печать какая-то, расплывчатая. У вас, вам тут вчера, честное слово, как вообще? Я там одно время работаю. Правда не думаю. Вот так вот. Это такие бесконечно распустившиеся земли. Что у нас так часто меняется название учреждения, что просто менять не успевают. Я говорю, хорошо, но от меня-то что? Он говорит, по данным у вас находится золотой ключ, который принадлежит государству. Я приму вас. Продолжайте. Так, примет он у меня его здравствуйте. Я спрашиваю, вас какой золотой ключ? Где документы? Где свидетельства? По нашим данным, которые я не хотела рассказывать, он находится у вас, повторяю. Тут уж я не удивилась. Знаете что? Если ваш ведомство действительно считает, что вы у меня, то пускай вызывают меня Лумян. Слушайте, Каприк, здорово вы его отбрили, я вообще. Ты не с такими приходили сейчас. А как нынче отмечали артисты? Не мог хотя бы генеральский факт. А я его взяла уже хорошо забыла. У меня фотографический память на лице. И к тому же, помнится, хотя 2 года назад в институт пытался продать свои книги. Блин, а все-таки интересно, что же может скрываться за этой потайной металлической дверью?
поймали. Следуйте, пожалуйста, быстрее нашему футболисту. Ты, наверное, слишком провалил школу, которую возможно, всего разных футболистов. Раненый, развесить больше не придет. Раз нормальный человек, только вот футболист. Вот. Ладно, все. Даже несмотря она вас защищает. Так, ужасный кармический выдох. Большие боятся. Я был упал. Через упал. В ней ударил. А мало того, что это либо. Так еще плохого качества. Такие вы кому голодалочки поставили. Вот, возьмите. Вот виды качества отмены. А сказать, что от меня, то скидку 15% дали. Спасибо, я пойду. Она просто еще не начинала. Там заявление на тебя поступило, а сказали, что старый Миронович, он обвиняет вас в краже движимого имущества, так называемым золотым ключом. Вообще, не золотой этот ключик, латунный. И в глаза я его не видел. Мамы ключ. А кто у тебя мама вся? Доска дубовая, разделка. Нехорошо так родную мать называть. Ты красиво излагаешь, и что-то с тебя не сходится. Ты говоришь, что ты глаза не видел. Откуда знаешь, что он латунный? От черепахи тортилы. Он не знает, что ты так назывался. И это видно, что через баки разговаривал. Черепаха тортила, это наша преподавательница. Катя Юрьевна Черепаха. Она научится, она наняла тебя в квартиру работать. Никакая она не научится. И вообще, кроме этой заявления бумажки, у вас у меня ничего нет. Говори, Мида, куда золотой ключик скинул. Я вообще больше ничего говорить не буду. Всего адвоката. А у тебя адвокат есть? Да нет мне адвоката. Я вообще ничего больше говорить не буду. Увести его. Пусть посидит по обязательству.
Да, воруют и болтают. Эй, Курносый, свободен. Подождите, и что? И что, ничего нельзя сделать вообще? Нет, я думаю, выход есть. Надо подобрать ход. Как это сделать? Так, ребята, подождите. У меня есть гениальная мысль. Пойдемте все к папе Карлу, он любой код сможет сломать. Работают на фирме Кроваса. У них вообще почти граммов там
Нет. Для начала пиши. Я начальник, ты дурак. Так, для начала пиши. Так, сейчас, конечно, у меня тут. Доктор, ну ты даешь вообще. Что ты делаешь? Да, помни, пиши. Мы и рабы. Рабы и мы. Да. И еще раз давайте. Ну и еще раз. Ну сколько же можно? Вот, прогресс налицо. Так, теперь давайте пиши. Я начальник, ты дурак. Так, сынок. А теперь пишите ты начальник, я дурак. Не будем. Правильно, Калинич? Великолепно. Так, великолепно. У вас уже появляется собственное мнение. Осталось 40 лет посмотреть по пустыне, как это сделал Моисей. Ну и можно переходить к возрасту. Спасибо вам, адвокат. Потому что намного лучше. И за вашу работу. Вот как. Ну это ключик. Тот самый золотой ключик, которым можно открыть бабла. Такой подарок я принять не могу. Давайте будем вместе откроем подвал. Подожди, разделить его плану. Да. Toma,
А потом, когда жрать уже совсем нечего, мы решили, что нужно делать подкопки. Вот так вот. Копали и наткнулись на армейский склад. Действующий! Правда, чтобы от него выйти, нужно было сказать самому паролю. А пароль мы не знали. Вот все это время и жили за армейским складом. Ну, тогда я ваш спаситель. Да ты Ты мне лучше расскажи, какая там жизнь на вершине. Ой, там столько еды, товар. Что говоришь, дочка? Время? Время полшестого, да, что? После от магазина. Полки, да. Да товар уже много на поле. А скажи, а вареная колбаса от бамбура 20 копеек есть точно, да? Есть, там вообще за 220 рублей сейчас. На 250. О, ну и зачем ты такое важное изобилие? Я лучше вот ушел, не согласен, что и все. А тут зарплата у меня бесплатная. Экономия, да? Нет, ну, зарплату вы уже все хотели. Сейчас почти все хорошо получают. Ну вот я тут тогда останусь, а когда у них будет хорошо получать, это интересно. Да. Свистни. Это скорее рак, говорит, свистнет, чем вот этот вот вы получаете приличную зарплату. И хорошо тогда. Подожди, так вы же без медицинской помощи были. Как так? Хорошо будет, хорошо. Ты мне лучше подскажи, скажи, продолжительность жизни мужчин в стране. Вот сюда, Вроде 59 лет. Сколько? 159? 59. Ты что, совсем глупенький, да? Деревянный, да, что ли? Да? Заметно. Нет, 82 годов, откуда? Вот, нельзя перестать чушь здравого хранения. А то за вечер меня. Я смотрю, вы какие-то исследования проводите? Интересно. Хватит, носом поцарапали. Вот смотри. Это человек микроб. Микроб? Я даже выше меня ростом. Нет. Это пока опытный образец. Да. Тут при должном финансировании включен. Но при должном финансировании можно быть более миниатюрным.
Ко мне контроль.